27 апреля, идет дождь со снегом. Дождь со снегом, плачет небо, не случайно, на потребу, чтоб цветы в земле родились, чтобы раньше не раскрылись. Я смотрю, смотрю на небо, обо мне ведь плачет небо, чтобы сердце изменилось, чтоб душа любви открылась. Вот такой вот снежок. Уже тепло было, и вдруг снежок. Чтобы раньше цветочки не начали цвести. Но все равно весна. Ждем май, ждем Пасху. Всем всего доброго. У природы нет плохой погоды.